таинственном свете луны, над заснеженным лесом, в мерцании загадочно ярком, дарит радость, надежда, дарит самые светлые сны. Новогодняя сказка, сверкание огней и подарков. Так пускай происходит для всех в Новый год волшебство. Чудеса новогодние вновь пролетают над миром. И грустить не заставит сегодня у нас никого символ Нового года, смешной и по-своему милый. Не дается, и старик по-своему.
сердце ведется, заря поднимается, сказка начинается. Бабка не любила, бесконечно придиралась и перила.
Решила она с доченькой бездельницей все же избавиться от бедной указы. Ну
подросла. Присела на пенек, вздохнула тяжко, поёрзала от холода бедняжка. Замерзая совсем устала, да песню внезапно услыхала. Thank you.
Получишь все, что сложила.
Я
дали. Давайте все дружно позовем его. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Я вам месяц занял, чтобы бывать у вас в праздник. И вы видите, собрались, и меня вы собрали. С Новым годом! Вот и я. Здравствуйте, мои друзья. Дедушка Мороз, посмотри, какое чудо, елочка у нас огоньками не сверкает. Ну, это мы исправим. А ребята, вы мне все поможете. Да. Нужно, дружно, громко сказать. Раз, два, три, елочка, гори. Вспыхнула огнями, огоньки наши сверкают, поиграть всех приглашаю. Ребята, посмотрите, сколько Дедушка Мороз нас забирал снежков, пока к нам с вами шел. Давайте поиграем. Дедушка Мороз, поиграешь с нами в снежки? Конечно. Снежинки, снежинки, может это ангелы играют на снежинках.
жизнь вам. Веселый, шумный карнавал. Здоровы будьте, я приду к вам в гости. Thank you.